Закрой их! По-братски. Вот это были бы деньги. Вот это были бы деньги. Но это тоже хорошо. 450к, окей. Закрой. Закрыл. Найс. Хорошо, лям. Закрой. Брат! Да мужика, Красного да мужика. туда налево, это было бы столько денег. Последний спин, давай. Закрыть! Ну окей. Окей, чат. Окей. Найс. 1 859, почти 2000 икс. Фух. Фух. Чувствую.